Привет! Сегодня будем записывать ролик про метель. Меня давно не было, но ничего страшного. Давайте сегодня попробуем пройти Юджин. Кто хочет прочитать, хотите, поставите на паузу и прочитайте. Ну, я пока пропущу. Так, рекламка. Я пока пропущу. Так. Я знаю то, что под дощечками может быть отмычка. Вот здесь отмычка. А все-таки проверь, может там еще что-то будет. Шкафчик. Так, ничего нету. Давайте пока откроем. Отмычечкой. Так. Смотрим, чтобы капкана не было. Так еще ворона испугаются. Так, ключик получили с вами. Можно вернуться обратно в камеру. И пойдемте в камеру. Так, у меня есть ключик. Давайте посмотрим. Это нет шкафчика, к сожалению. Будем смотреть, от чего ключик. Сейчас подождем, пока он придет, и будем дальше пытаться разгадывать. Пишите в комментариях, как можно пройти игру. Буду проходить другие. То, будут других человечков проходить. Вроде все на месте. Сейчас подождем, пока он уйдет. И будем искать. Я знаю, что здесь шкафчик. Мне нужен ножичек. Все, погнали. Так. Берем ключик. Попробуем. Есть. Давайте свет включим. Вот он наш шкафчик. Но мне нужен ножичек. Ищем ножик. А что тут такие за символами шкафчик? Ребята, пишите в комментариях, что обозначает этот символ. Так, здесь капканчик. И что? Колбаса? Нет. Как мне забрать колбасу? Блин. Я хотел колбасу забрать. Ну ладно. Здесь что, можно открыть? Ага. Ничего. Есть какой-то знак вопросик. А это что? Старая дверь. Так, а здесь вообще ничего. Ребята, кто знает, как проходить метель? Напишите. Как именно пройти Юджина? Так, ну здесь пока ничего нет. А можно ведерко взять? Может, водички надо набрать? Не берет. Так, нам нужна рукоятка. А где нам ее взять? Так, здесь что-то. Тут болты. Есть только одна отмычка. Что мне с ней делать? Вот вообще я не понимаю. Без рукоятки не пойдет. Нам рукоятка нужна. Где я ее возьму? Это что у нас? Заперто с другой стороны. Давайте еще раз проверим. Ничего нет. Ой, я вообще не понимаю, что мне делать. Давайте еще раз пройдемся. Так. И что? Ну вот нам нужен ножичек. А здесь что? Здесь ничего.
Ребята, вот что значат вот эти вот символы? Вот реально напишите в комментариях. Так, где что-то? Я пока вообще вот максимально я не понимаю. А здесь что будет? Здесь какая-то дверь. Туда попасть можно. А только как? Отмычка работает? Не работает. Так, что здесь еще можно взять? Давайте попробуем швабру. Что со шваброй можно зафуричить? Ой. Продолжить. Нет. Так можно это покрутить или как? Без рукоятки не поднять. Он только сейчас увидит то, что метлы нету. Ага, капкан. Там еще. Так. Что тут крестик значит? Давайте попробуем на него встать и чё? Что это? Лампочка. А зачем она нам? Да здесь ничего вроде бы. Стоп, а мы можем вилы взять? А это у нас что? Ой-ой-ой. Ребята, напишите реально в комментах, что делать. Давайте попробуем перезайти заново. Я когда играл, я здесь играл, я в шкафчике видел ножичек. Ну, он там зареспавнился. Вот сейчас хочу посмотреть. Может, он сейчас будет там. Сейчас отметочка есть. Открываем. Пойдемте. Это что? Ага, это от шкафчика дверь. Ключик от шкафчика. Так, пойдемте открывать. Ключик. Что это за ключик? Сейчас маньячок придет и будем смотреть, для чего ключик. Опять этот маньяк идет. Я могу сейчас на паузу поставить это, чтобы вы не смотрели постоянно, когда он приходит. Это в следующий раз так и сделаю. Так, погнали. Пора сначала ключик сюда. Не входит. От этой двери. Давайте посмотрим. Так, собаки. Так. Палочка какая-то. Это швабра. Здесь что-то. Здесь ничего. Рыбка. Давайте пока уйдем. Так, быстро. Фух, успел. Сейчас на паузу поставим и потом вернемся.